Наша команда Аверсагра – это э, сочетание, такая вот коллаборация молодежи. У нас много молодых сотрудников и опытное конструкторское бюро. Мы э, в сочетании вот опыта и молодости в итоге выдаем бешеный энтузиазм, а еще мы очень мотивированные, мы работаем с энтузиазмом. Мы хотим э, покорить вас, покорить Украину, покорить весь мир своей техникой, своими плодами, над которыми мы трудимся каждый божий день. Итак, всем привет! С вами снова команда компании Версагра. Меня зовут Евгений. Меня Андрей. И мы сегодня в этом видео представим новый агрегат в нашей линейке. Это тяжелая штригельная барана. Мы и раньше делали тяжелые штригельные бороны, но это 21 метр. Рабочая ширина захвата 21 метр, транспортный 3. Это евростандарт. Перевозить ее с точки А в точку Б между базой и полем или между полем и полем очень удобно. Андрей, куда она едет? Именно эта барана, она едет в солнечную Грузию. Конечно, хотелось бы, чтобы такие большие агрегаты, интересные, они работали и у нас в стране, на наших землях. Но пока так. А мы желаем нашим фермерам, аграриям развиваться, чтобы у них была возможность и агрегаты таких больших размеров, и большие трактора под них, чтобы наши люди, наши фермера могли их приобрести. На улице уже потихоньку холодает. Уже потихоньку осыпаются листья, но э, нам не холодно, потому что мы работаем. Кто работает, тому никогда не холодно. На самом деле э, уже сезон работы в поле уже потихонечку подходит к концу. Э, сейчас идет уборка кукурузы, э, посевная компания длится. И уже, наверное, самое время начинать задумываться о технике на весну, подводить итоги этого года, планировать закупки на следующий год. Мы хотим вам показать новый агрегат, которым вы сможете уже работать весной. После весны можно им работать, после уборки озимых. И осенью им можно тоже работать. у Он многофункциональный. И уже можно сейчас уже звонить нам, узнавать, что по ценам, что по комплектациям. И заказывать себе заблаговременно, чтобы вам все приехало вовремя. И вы подготовку почвы к посеву проводили не опасаясь того что э, что-то не успеется или там в сроки мы не вложимся слушай я думаю в комментариях будут задавать вопросы по поводу штригельной или пружины обороны, кто как ее называет можно ли работать ей по междурядке на самом деле да действительно вот этот агрегат он подходит практически под любую технологию обработки почвы, в том числе у кого там было куча подсолнух кукуруза и тех, кто по стриптилу технологии работы, тоже очень актуально, кстати, будет. Естественно, по классике, но вот эта борона, она не подойдет для того, чтобы растению дать э, кислорода. Э, то есть, по всходам, таким агрегатом серьезным лучше не заходить в поле, будут большие потери. Но э, для, так, для этого у нас есть ротационные бороны, либо легкие пружинные бороны. У -у, я тебя понял. Итак, давай, наверное, расскажем зрителям, для чего подходит этот агрегат, а потом уже пойдем детально по конструкции и особенностях. В осенне-летний период в первую очередь мы с помощью пружинки распределяем пожневные остатки, также подготавливаем почву к посеву, провоцируем падалицу зерна и сорняка, и тот сорник, который у нас образовался, мы его выдергиваем. Кстати, еще один интересный момент. Есть аграрии фермера которые с помощью пружинки собирают сено волки. При большом желании на прицепное можно установить разбрасыватель удобрений, который будет разбрасывать вам сухие удобрения и штригелями заделает это и перемешает с верхним слоем грунта. Давайте, наверное, более детально рассмотрим конструктивные особенности нашей бараны. Покажем вам, какие штригеля здесь стоят, какая есть система регулировок. Рама конструктивно не имеет ничего лишнего, чтобы не прибавить лишнего веса для агрегата, чтобы впоследствии не переуплотняла вам почву. Наше мощное конструкторское бюро рассчитало все четко. Вот это усиление имеет функцию балласта, чтобы не было дисбаланса на нагрузку навески поставили вместо троса уже жесткие тяги на крылья, благодаря которым, можно, благодаря которым прибавляется и жесткость самой конструкции, и также можно еще с приподнятыми баронками сдавать назад, и рама у вас не будет нам складываться. Поставили сюда достаточно мощную гидросистему. Это как и гидрошланги астрийского производства, так и цилиндры э, взяли сюда с запасом. Вот эти огромные э, шток, которых я еле обхвачиваю пальцами, они отвечают за э, поднятие-опускание левого-правого крыла со штригелями. Вот этими двумя на центральной раме мы регулируем высоту э, положения рамы. Также на... Э, Колесах поставили тоже гидроцилиндры, чтобы складывать и раскладывать борону было не только быстрее и проще, но и для того чтобы нагрузка на ступичный узел была меньше. Перевод с рабочего в транспортное положение осуществляется довольно быстро. Просто, единственное, что нужно не забывать э, доставать палец. С транспортного положения переводить в рабочее, то есть в нижнее, и потом при складывании не забыть переставить э, палец э, в транспортное положение, чтобы нагрузка при э, транспортировке агреата была не на цилиндре, а собственно на раме. Брус на крылья взяли достаточно мощный. Здесь, наверное, больше, чем 200 на 200. Э, сталь 0,9 G2S. Мы всегда на раму используем. Трубы только цель натянутые, никаких сварных швов. Кто работает с металлом, знает, что сварная труба она не то что в два раза дешевле, она в несколько раз менее прочная. На вот эти балки с помощью планки и болтов крепятся э, секции, на которых уже непосредственно ряды с штригелями. Болты здесь крепятся крепостью 10 и 9, чтобы их не крутило. Не крутила, не, не рвала, ничего. Здесь достаточно прочное с запасом болты. Здесь 7 секций э, штригельной бараны. Каждая секция имеет 5 рядов. Всего штригелей здесь 170 на бароне. Э, кстати, э, мы продумали наперед, как всегда мы стараемся делать максимально просто и продумано наперед. То есть уже есть место на установку разбрасывателя. По поводу штригелей. Стригеля здесь стоят 76 длина, 16 мм сечения. Здесь довольно-таки дебелая пружина, довольно-таки прочная. Для работы этой бараны Желательно давать ей скорость 12-20 км в час для максимального результата работы. Если вдруг так уж случилось, что трактор ваш не может выдать вот максимальную скорость э из рекомендуемой, можно поменять штригеля на более э тонкие, на 14 миллиметровые и тогда в принципе пойдет работа как надо. Штригеля здесь поставили хорошего производителя. Они довольно-таки износостойкие. Но э спустя несколько тысяч гектар, как ни крути, все равно у штригелей будет выработка идти, поэтому, чтобы не пришлось менять часто штригеля, мы позаботились об этом, мы сделали несколько регулировок по высоте. Смотрите, во-первых, с износом можно переставлять, сделали здесь по три положения, вот вверху, внизу, можно переставлять, опускать ниже секцию по мере износа э, пружин для того чтобы у вас барана копировала полностью э, на всей ширине захвата почву на всех неровностях на каждую удочку мы поставили две пружины на растяжение сила прижатия регулируется достаточно просто всего лишь одной гайкой двигается вот этот элемент раскручиваем или закручиваем как сильно будет прижимать э, пружина к почве Сделали для вас регулировку угла атаки из 8 положений. Регулируется достаточно просто. Надо приподнять немного борону, вытащить чеку. Повернули, вставили палец. Вот самый агрессивный, самый щадящий. Самое щадящее положение это же и регулировка глубины работы. То есть, например, поставив баронки в самый агрессивный угол атаки, вы получите самую глубокую обработку также допустим обрабатывая ранее весной когда достаточно много влаги э, можно сделать э, за колеей трактора более агрессивный угол атаки для того чтобы э, штригеля достали э, и у вас не осталось а следы от трактора вот например мы выставили э, плюс-минус наглядный пример вот здесь более агрессивное положение. Тут менее агрессивно и там дальше э, более щадящее. Это не предел регулировок. Там есть еще куда двигаться как в одну, так и в другую сторону. Просто вот наглядный такой небольшой пример, чтобы это визуально можно было понять, как это работает. Вес этой малышки. Шириной 21 метр 6650 мы рекомендуем 330 сил минимум но если так уж вышло что вам там чуть-чуть лошадок не хватает на, на тракторе можно оборудовать эту борону штригелями не 16 миллиметров а 14 нагрузка будет меньше э, работать они будут не хуже разве что может по супер плотной почве конечно разницу вы увидите вот но тем не менее для нее важна скорость для нее важна скорость чтобы дать э, пружинам ту вибрацию которая и сорняк выдернет э, и почву разоб... э, мульчирует подготовит под посеве грудку разобьет вам и за следами комбайна, как бы и след комбайна уберет. Кстати, по поводу весенней обработки, э, почву под посев она подготовит, но все-таки, если здраво рассуждать, то со шлейфовой бараной в обработке почвы она не сравнится. По расходу топлива, по отзывам, э, фермеров, которые работали с такими агрегатами, это больше, немного больше, чем 2 литра на гектар. Опять же, все зависит от трактора, какая нагрузка на двигатель и какая скорость. Штригельные бороны мы делаем в, шири, в ширине захвата от 6,5 метров и выше. Есть как средние, так и тяжелые штригельные бороны. 6,5-7,5 метров идет с фронтальными дисками мы сделали доступный аналог для украинского фермера вместо оранжевой версии. Дальше идут у нас прицепные бороны до 24 метров штригельные, как средние, так и тяжелые, в зависимости от того, что вы хотите получить от агрегата. Все, вся линейка абсолютно подходит под госкомпенсацию. Сделали мы за доступные разумные цены, чтобы вы могли выгодно инвестировать в технику, и, которая вам не только купится, а еще и принесет прибыль за счет своей надежности и долговечности. И еще хотелось бы вам напомнить, друзья, мы не просто завод, мы ателье сельхозтехники. Если у вас есть какие-то пожелания или интересные задачи для нас, мы всегда будем рады с ними справиться, помочь вам, набраться опыта для нас. Поэтому звоните по этому номеру, не затягивайте, весна скоро. Хороших вам урожаев! конструктора сделали не дубовую деревянную, жесткую, а вот она плавающая и играет вот на поворотах, что позволяет ей быть более маневренной. Вот как она ведет себя на неровностях. Вот. То есть, если она вот с этого прыгнула, нигде ничего, все. И это ее тащит маленький погрузчик, а не большой трактор. Вот как она, каждое крыло само по себе играет, что дает, делает ее более проходимой. Огромное спасибо, что вы нас выбираете, поддерживаете и смотрите это видео. Пожалуйста, ставьте нам лайки, пишите комментарии, задавайте нам побольше вопросов. На которое мы с радостью вам будем отвечать. Всем больших урожаев. Всем э, побольше влаги. До новых встреч. Всем пока-пока.